Здорово. Проснись, откуда? Что это такое? Бомба. Это ты сделал? Боже, это мясо. Короче, не открывают ссылку. Нафиг она нам нужна? Ага. Страшно становится тут. Так, я боги собрал детектив. Смотри, это моя палатка. Короче. Так, где вы там? Чикен Ганнер, ты где? Мне сейчас страшно уже. А, ты тут? Откуда тут камера нафиг? Хочется открывать. Фу, настоящая кровь. Я не знал, фу. Так. Ник, ты что меня так пугаешь? Что случилось? Куда он пропал? Детектив, что случилось? Тут Ник был. Ты что? Что? Ник же умер 100 лет назад. Ты что? В смысле? В прямом. Что за... Меня даже не это смущает, а это... Что это? Ник тут. В смысле? Детектив, у тебя что, кукуха поехала? И, ребята, я выбрался вообще-то из могилы. Понятно. Так, стоп. Если тот умер, тогда это кто? Помогите! Бешеный бандит! Иди сюда! Блин, он за мной гонится! Получилось удрать. Куда он?